Добрый день, дорогие друзья! Вы на канале Мода с Владанной. Сегодня наш обещанный мастер-класс по масочкам. В прошлом моем видео я вам показывала свой новый дизайнерский костюм. Деталь к этому костюму, завершающая деталь ансамбля, это масочка. И сегодня я делаю более подробный, расширенный мастер-класс по лекалу, по выкройке этих масок. Почему эта масочка явилась составляющей деталью? Потому что эта тема становится актуальной, злободневной. Мы должны быть красивыми, так как мы подбираем к нашему гардеробу сумочку, помаду, аксессуары, платочек, обувь. Также мы должны внимание уделить и маскам. Надоели всем медицинские маски, поэтому настраиваемся на новую модную волну. Ну вот поподробнее о моих вариантах конкретно к этому дизайнерскому костюму. У меня оставалась ткань, и я из ткани посмотрела на нее внимательно и поняла, что я могу из нее, допустим, вырезать на нашу маску. Тут крупный рисунок, симметричный, поэтому эта тема и дальше у нас проявилась в наших масках. Вот у меня масочка такая аккуратненькая, эллипсовидной формы. Она двухсторонняя, из мягкого, приятного джерси сделана, изготовлена. Вот я делала два слоя с разным узором, для того, чтобы можно было постирал, вывернул, на другой день одел с новым узором. Здесь он более такой жирный, контрастный, с этой стороны более изящный, аккуратный цветочек. Для вот того, чтобы наш узор максимально был сохранен, я сделала на форме ткани две выточки. Я не разрезала по всей длине маску, а сделала аккуратные выточки. И эта масочка, благодаря этим выточкам, очень хорошо прилегает, аккуратно, нигде ничего не отходит, нежная, с рисуночком. Рисунок может быть в зависимости от вашей ткани, какую вы подберете. То есть у нас может быть узор входить по диагонали, у нас можно разные варианты. Не бойтесь принтованные ткани использовать для масок. Так, другая маска, она также двухсторонняя, такой же точно узор с одной стороны и с другой стороны. Все максимально аккуратно заделано, и в верхней зоне вставлена проволочка. Вот обычная проволочка, которая есть у нас дома, в хозяйстве, в кладовке, у мужа в гараже, где угодно. Здесь прямоугольная форма была в основе и три выточки, две выточки сбоку и одна маленькая внизу в районе подбородка. Эти выточки очень удачно убирают объем, который мы привыкли видеть в медицинских и в типовых выкройках прямоугольных масок. Вот по бокам три склады, и они создают здесь массивную кучу. Теперь выточка, она этот весь объем убрала, и маска приобрела форму, и максимально аккуратно, выразительно сохранен наш рисунок. Я сейчас ее на себя надеваю. Вот вы видите, как она на мне. Она достаточно объемненькая, она чуть больше, чем моя эллипсовидная масочка. Ну вот такая у меня как бы два варианта. Вы можете выбрать для себя, какой вам больше понравится. Здесь также проволочка, резиночки в данном варианте. Резиночки вот у меня в запасах нашла целый рулончик. Вот я эту резиночку вставила в уголки нашей маски. То есть я ее не продевала через подвороты. Мне захотелось здесь максимально аккуратно. А
концы заходят в уголки нашего прямоугольника. Что касательно этой масочки, то здесь моя резиночка как раз продета в подворотик, и она может регулироваться по вашим конкретно размерам. Мы все прекрасно знаем, что маски не защищают от вируса, но законодательство наше разрешает выходить на улицу в самодельных масках и использовать для маски даже шарф, платок, все что угодно. Но надоели медицинские маски, надоело ощущать себя как в больнице, поэтому хочется сделать масочку душевной деталью нашего гардероба. Сейчас мы с вами посмотрим крупным планом на мои схемы, варианты. Вот, пожалуйста. На моем чертеже два варианта. Первый вариант – это овальная маска с двумя выточками. Здесь на этой схеме показаны размеры с припусками. Припуск сантиметровый. Здесь две наших выточки и даны по бокам участки по 40 для наших подворотов, вот для наших кулисочек. Также здесь предусмотрен второй слой маски немножко меньшего размера. Он в размерах такой же повторяет, но вот эти наши участки, они всего лишь на сантиметр предусмотрены для того, чтобы заходить под наш подворот. То есть нам не нужно дублировать вторым слоем полностью всю маску. Вот вы здесь видите, вот этот вот участок, это 1 сантиметр. Масочка второй слой заходит на 1 сантиметр под подворотик. Так, здесь все подробно, понятно, все размеры даны. Так как у меня масочка сделана из трикотажного джерси, я ее верхний слой проклеила стречевой клеевой. Вот я и указала 2 слоя, 1 слой клеевой. Дышать через эту маску нормально, нет запаха, не хуже, чем в респираторе. Так, второй вариант – это прямоугольная масочка моя. Размер ее 180 на 220. Это вместе с припусками. И здесь 3 выточки, 2 по бокам и 1 внизу. Вот эти выточки у нас и нижняя выточка, которая убирает свободу под подбородком, и масочка плотно прилегает по низу. Резиночка введена в уголки вершины нашей масочки. Ткань 2 слоя, и в верхней части вот здесь я делала сгиб. Если у вас есть возможность, лучше сделать сгиб. Если у вас нет возможности вырезать целый кусок по рисунку, то может быть здесь шов. Ну и соответственно нужно сделать шовчик, кулисочку для нашей проволочки. 1 слой у меня проклеен клеевой, слой клеевой зафиксирован швами. В принципе, условия, когда должно быть в маске 3 слоя, у нас соблюдены. И сейчас у вас будет возможность крупным планом увидеть все размеры первого варианта и второго варианта.
идея моя заключалась в том, чтобы система выточек дала возможность сохранить максимально плоскость нашей масочки, чтобы мы могли здесь пройти или же какой-то аппликацией, или каким-то цветком зайти, то есть чтобы масочка была не разрезная. Здесь может быть надпись, то есть зона оставалась зона для творчества. Друзья, у меня многие мои клиенты заказали себе масочки. Заказали себе по одной, по две. Одна даже заказала коллекцию масочек на каждый день. Поэтому у меня есть мысли сделать из катона, сделать разные масочки, однотонные. Поэтому со всеми моими наработками я вас планирую знакомить в дальнейшем. Скорее всего, что каждому костюму новому у меня будет появляться новая масочка. По имеющейся информации, с масками нам придется дружить долго, поэтому мы привыкаем к сложившимся обстоятельствам и стараемся быть красивыми. Надеюсь, вам, друзья, понравилось мое видео. Ставьте пальчик вверх, подписывайтесь на мой канал. Буду вас и впредь радовать своими креативными масочками.